Не, ну такое просто нельзя пропустить. Хард. Че, давайте его разбудим, блядь. Вот чё? Вот, блядь, я помню, кто-то говорил, что, типа, нахуя в Дискорде спать? Сейчас Хард сам спит. Фаня тут. Стойте, Так, стойте, я стойте. пишу ему, чтобы он зашел. Отвали. Подождите, ща. Ой. Это, хотите прикол? Чё? Я не могу. Да ну нахер, серьезно, подожди. Да я записываю и так. Что-то это дико. Микрофон включите ему, блядь. Бля. Блять, это надо заснять. Да я уже снимаю. Что-то вообще ворвало. Бля. Мило, по-моему, это, блядь, смешно. Сука. Зажигалочка, он снимает зажигалочку. Я тоже что-то не могу уже. Хард, хули ты, сука, не идешь спать нормально? Нет, надо телефон оставить с собой. Бля, как собака скулит. Че-то пиздец, сейчас на хуфа не обрадуем. Типа хентая. И тупо, блядь, у меня плюс 21 сообщение. Понимаю. Фаня, добрый день, вечер, ночь, да. Здорово, слушай. Он ради меня зашел, замолчи. Да не надо так делать. Кто храпит, блядь? Это Хард. Спит? Да. Да. Нормально. Или выкинуть его нахуй. Ой, бля. Что такое? Бля, это разборчик. А? Чё? Катя, что ты это? Че его размутить, зачем? Алло. Шо? Да я уже услышал, вырубай нахуй. Ебать, он дурак, нормально. А нахуя тут спать, я не понимаю. Тоже по типа спать и похрапеть. Кстати, ну как я еще пукну нахуй. Фу, Все ненавижу. Зачем, короче, колбаса кидает заяву в ДР? Бля. Так, так. А потом удаляет меня.